Всем привет! Сейчас будет обзор на наш номер на море. Ну, привет, Маргарит. У нее появился новый канал в лайке. Подписывайтесь на нее канал, короче. Тут у нас кубик Рубик. Но самое интересное это вот это. Ну, это моего братика. Это что мы берем на море. Вот это вот такой красивый вид на море. Но за это точно лайк. И на эту гору огромную. Также смотрите. Вот светится. И еще вот. Смотрите, как красиво. Если вам понравился обзор, ставьте лайк. Да, а там вот соседи. Всем пока.